Ace Magic K1, вот такой вот Cron Mini K1 на Ryzen 5 7430U, новый мобильный процессор, относительно новый, с RX 7 Radeon Vega графикой, неплохой графикой, в плане того, что вы на нем сможете даже во что-то поиграть. Например, в полноценные танчики, либо там, я не знаю, в Diablo 3, Hearthstone. Однако не рассчитывайте, что вы сможете играть в какие-то супер игры, он не является игровым, он является конкретно мини-ПК для работы. Мини-ПК для работы, и действительно вот он неплох, он очень дешев. Поэтому купить его, либо купить что-то лучше мы сейчас обсудим, но обзор вот этого мини-ПК на канале Технозон, поехали. Ace Magic K1 на AMD Ryzen 7430U. Мы его сейчас откладываем. Вы увидите его на распаковочке. Можно купить без... Я покупал в Европе через посредника. Можно купить без памяти, без SSD-шника. Будет он стоить 219 евро. Можно 16 на 512 и будет 289. Но давайте посмотрим спецификации, которые заявляет производитель. M2 28 SSD. Тут базовый SATA идет. Сразу говорю, вы увидите на распаковке, что можно NVMe еще доставить. DDR4 до 64 гигабайта. 4.3 в турбобусте спокойно достигает. Мы тоже покажем это все на обзоре. 28 Вт TDP. Неплохо, неплохо. До 4 терабайт M2 SSD можно влепить, 2 штучки. По охлаждению, ну я всю правду в принципе покажу, не скажу, это не секрет, у него пиковая есть до 84 градусов, тут надо на это рассчитывать. Охлаждение ноутбучное, хотя с неплохим вот этим вот большим радиатором. Мультимониторинг поддерживает до 3 мониторов, у него спереди есть Type-C-шечка, которая у нас идет через нее, у нее знаете как там USB 3.2 Type-C на DisplayPort. HDMI 2.0 и DisplayPort 1.4 по 4К 60 Гц, все 3 порта спокойно выводят. Есть Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2 и тут уже пошло, это я вам покажу уже на распаковке сами порты. Больше ничего они тут не пишут. Купить ссылки в описании под видео, конечно же подписывайтесь, нажимайте колокольчик. Но если брать для тех, кто хочет что-то купить в Китае, то в Китае пока что таких процессоров нет. Если брать Ryzen 7 7730 без памяти, без Wi-Fi, то это будет 277 баксов, но там уже будет 4,5 ГГц, 8 ядер, 16 потоков, конечно же, и это будет намного интереснее. Если брать 16 на 512, то 347. В принципе, там на 70-80 баксов дороже, но можно уже что-то взять. А если брать вообще на еще более интересном варианте Ryzen 5 8645HS и 16 на 512, то это будет $335. Но вот если хотите бюджетный, то вот здесь конкретно $289 есть. Слушайте, идем распаковываем, тестируем, а потом делаем выводы. Ну что, Cron Mini 1K1, господи, Mini K1. Сразу сзади никаких характеристик мы не видим, кроме того, что это 16 на 512, европейская версия. Давайте вскрывать, не будем, скажем так, травмировать душу ребенка. Ну, Ace Magic. Есть у нас здесь в наборе кабель питания и блок питания. Там много всего есть, слушайте, смотрите. HDMI-чик. Есть крепление сзади для мини-ПК, его можно закрепить на мониторе, например. Убираем пленочку. Смотри, как красиво. Вот сюда вот это крепление идет по факту. И есть даже крепеж для этого крепления, чтобы подвесить. Хорошо. Блок питания у нас мощностью 65 Вт, 6498. Сам по себе мини-ПК имеет спереди Type-C, 2 USB Type-A, выход аудио, кнопку питания. Есть у нас диффузоры охлаждения с двух сторон, где проглядывается радиатор, а сзади у нас есть, смотрите, как интересно все сделано, LAN RJ45 заклеен. 4 Type-A-шки, отверстие под замочек Кенсингтона, есть тоже отверстие для охлаждения, LAN RJ45, DisplayPort и HDMI. Ну, достаточно неплохой набор функций. Слушайте, надо же его вскрыть, посмотреть, что у нас там есть вообще. Можно ли его вскрыть или нет? А как его вскрыть? Ага, есть. Ножки съемные. Нам надо посмотреть, можно ли его апгрейдить. Слушайте, добротно. Нифига себе сделали, классно. Оно есть. Что у нас там внутри? Увидели. Наша любимая отверточка, на которой вам
Лисица может закинуть ссылку в описании под видео. Закинет Лисица? Я буду стараться. Будешь стараться? Ну, хорошо, постарайся, ребята ждут. Ага, не тот. Там еще и винты такие, я тебе скажу. Есть 4 винтика. Хорошо, откидываем. Теперь пробуем вскрыть это все действие. Очень интересная крышка. О, 100%. Я так и подозревал, что она так и будет скрываться. Опа! Смотрите, как он разбирается прикольно. Мы видим сразу систему охлаждения ноутбучную. Она проточная с двух сторон. Это очень неплохо, я вам скажу. А что у нас здесь? Здесь у нас, да, здесь выход питания. Слушайте, но что я могу сказать? Можем поставить еще, здесь стоит сейчас 16 гигабайт DDR4 3200, можем еще одну влепить. Можем поставить еще M2 SATA 1. Здесь стоит сейчас M2 2880 SATA. Можно сюда, по идее, NVMe. PCI Express, да, сюда можно NVMe диск влепить. А ну, давайте сейчас с вами еще знаете, что сделаем? Хочу посмотреть, какой модуль стоит. Хорошо сделано. Смотрите, покажи. Плата чистая, нет, хорошо замытая, нет следов припоя практически. Ой-ой-ой, какой тонкий этот. Его еще открутить целая история. Ну, блин. Добротно, добротно, конечно. О, есть. Давайте в ручном режиме открутим. И вот он, наш модуль. Я модуль бы, конечно, поменял бы, я вам говорю сразу. Это самый обыкновенный МТКшный модуль. Вот вам, пожалуйста, есть его данные этого модуля. В принципе, очень неплохо, мне нравится. Мне нравится, хорошо сделано. Антенки налепили, вот, пожалуйста, с этой стороны, по идее, должно неплохо ловить. Но это мы сейчас все проверим. Слушайте, ну за возможность апгрейда, за плату, за охлаждение, за достаточно массивный радиатор продувной я ставлю, скажем так, плюсик. Ладно, давайте собираем, настраиваем и переходим, тестируем. Ой-ой-ой, начинаю с чего? Начинаю с танчиков-то простых, а что самое интересное, на минимальных настройках 147-148 FPS, я так аж чуть-чуть приофигел, вот серьезно вам говорю, давайте поставим хотя бы средние, и у нас такое там раз, а что 140, 136... Держит больше 100 FPS. Слушайте, ну вот интересно, что на Веге 8 многие играли в некоторые интересные игры. Вот просто прикол. И прикол в том, что можно поиграть, и, ну, сейчас будем пробовать и Counter-Strike, по сути. Да, сейчас танки полноценные, то есть здесь даже не World of Tanks Blitz. То есть мини-ПК такого уровня может себе позволить, скажем так, достаточно интересный мультимедийный контент и игровой контент. Давайте уже куда-нибудь доедем, сольемся быстро. А ну иди сюда. А ну иди сюда. Куда ты поехал? Ой-ой-ой, в меня стреляют. Зачем вы так вот это жестоко? А ну иди сюда. Бам! Вот это я вообще окел, а? А ну. Бам, я промахнулся, Акела промахнулся, смотрите, меня все посливали. Ну, короче, это вот тот рак в игре, которого вы постоянно ругаете. Ладно, понятно с этим все. Что же у нас тут за процессор? AMD Ryzen 5 Cezanne. Cezanne у нас название, кодовое имя процессора, 7-нанометровый. Кэш третьего уровня у нас 16 мегабайт, 6 ядер, 12 потоков. И уже там мы посмотрим по тестам потом, до каких высот он достигал в частотах. На PCI Express 3 память, ну мы видели уже DDR4 16 гигабайт. И я его даже бенчил. И объясню вам, по производительности он спокойно сравняется с Core i7 8700. Да, Core i7 8700 будет чуть-чуть побыстрее. И он с лихвой обгоняет Core i7 там, 5-го поколения. В одноядерном тесте, в многоядерном будет приблизительно так же само. То есть сравнивать это приходится 6 ядер, 12 потоков разных, потому что, ну, вот, например, выше уже идут 8 ядер, 16 потоков. Ну, вот AMD Ryzen 5 9600 мы уже ж не будем сравнивать, это само собой. Но сам факт того, что мы имеем с вами производительность где-то на уровне Core i7, там, именно на 6 ядер, 12 потоков определенного уровня. Ну, давайте 8700, тут можно в принципе где-то близко сравнивать.
По GPU-шке здесь, смотрите, все очень просто. Это у нас Vega 8, 7-нанометровая, но у нее всего лишь ширина шины 64 бит. Ну, выделено сейчас 512, чтобы вы понимали, он будет выделять больше в динамической потребности, поэтому тут немножко нужно понимать, как работает встроенная графика от AMD. А вот по реальным тестам использования как простого компьютера я был удивлен, потому что, несмотря на свою цену, он показал аж 5553 балла. Это намного выше, чем Intel N серии, особенно в таких вариантах, как работа с приложениями, то есть запуск приложений практически мгновенный, видеосвязь, видеоконференц-связь показала очень быстрые, скажем так, большое быстродействие. Например, Face Detect Privat у нас 81 FPS, 164 FPS, там почти 165, Face Detect Privat, и в остальном всем он действительно для общения очень классно. Если вы подключите веб-камеру, будет отлично. Веб-браузинг идеально. Максимальные 300 FPS в анимации 3D объектов на сайтах. Видео до 4К 60 Гц, ну здесь 30 стоит, да, там 30 FPS, до 60 Гц он будет тянуть, и Shop View Image, то есть 60 FPS. И все это дело апдейтится и загружается меньше 1 секунды. Супер. А в результатах работы, допустим, с базами данных, я был просто поражен, объясню. Смотрите, ну, если открыть 12 тысяч баллов, это очень много для мини-ПК. Это работа базы данных и Excel. Есть здесь один показатель, рекалькуляция Монте-Карло. Здесь всего лишь 1,6 секунд, ну 7 почти десятых секунды обработка базы данных Монте-Карло. Так вот, в Intel N150 этот показатель будет больше 150 секунд. В Intel N100 он будет приблизительно так же. Вот это такой же показатель, как на Intel Core Ultra 7 155H. Я просто офигел от такого показателя. Ну и работа с документами, я имею в виду Word, она действительно там все исчисляется одной, там даже меньше 1 секунды. Открытие, редактирование, вставление, вставка, копирование, вставка, вырезка, вставка. Это все делается в этом тесте. По поводу редактирования фотографий, редактируйте, пожалуйста, фотошопчик будет работать. А вот с работой с видео 22 кадра на лету редактирования это мало. Поэтому для редактирования видео это, скорее всего, не совсем подойдет. Хотя, возможно, если создавать прокси в Adobe Premiere, если кто понимает, о чем идет речь, то, возможно, вы там как-то сможете на это повлиять и что-то даже сможете поредактировать. Давайте посмотрим детали мониторинга. Меня интересует максимальная частота, которой достигал процессор в тесте. Вижу 4332 МГц, 4,3, 4150, 4336. 4331, короче, 4336 максимальная частота, которую мы видели в тестах. Теперь меня интересует по температуре средняя 64, 57, 70 меня интересуют пиковые. Пиковая была при рендеринге видео 81 градус. Бывало, доходило пиково до 84 градусов, но это AMD, чего мы хотим. У меня сейчас на столе стоит Asus, ноутбук AMD, там доходит до 95 в нагрузках. Так уж устроены мобильные процессоры. Тут уж как есть. Ребят, ну, я не вижу тут особых проблем, по продуктивности очень неплох. По дискам стоит у нас здесь, как я уже говорил, 512 SSD SATA, SATA 600 на SATA 600. Ну, в принципе, слушайте, неплохо. Греться он не будет вообще, потому что у него по факту... Так, мы ставим не NVMe, давайте, у него по факту SATA не греется. Мы можем, в принципе, потестировать, но температура не поднимется выше 60. Это не NVMe диски, NVMe греются, SATA нет. И я думаю, что максимальная скорость, вот 540, это максимальное, что может быть у SATA, и он достигает максимальных скоростей. Ждем конца теста. Ну, то, что я и говорил, 554 на запись, вернее, на чтение, 488 на запись, это предельно максимальные показатели для SATA дисков. То есть там больше, в принципе, и быть не может. Конечно же, мы попробовали играть в CS2, но тут у нас были небольшие пролагивания, хотя показывает там 50-40 FPS, все-таки для CS2 не совсем удачный мини-ПК, ну, в принципе, есть как есть. Танчики поиграть, конечно, можно, но вот видите, даже на самых минималках 40-50, в принципе, можно вот что-то играть, но в ответственный момент я не уверен, что оно не заглючит. Видите, есть какие-то микропролагивания и есть какие-то микро у нас
без профрезовки, да. Есть они, тут уж ничего ты не сделаешь. Vega 8 не та графика, с которой там можно поиграть. Несмотря на то, что даже 50 FPS в низких и должно было быть что-то хотя бы вот более-менее играбельное. Но нет, нет как нет. Само собой мы сразу откидываем PUBG для игр, мы откидываем там какие-то более тяжелые игры. И рассчитывать на то, что вы сможете, там, знаете, вытянуть из этого по максимуму, не стоит. По тестам быстродействия, которые вот я предлагаю провести, это CPU PhotoWorks, который показывает реальную производительность с учетом всей конфигурации. То есть он берет большие изображения, копирует в память, рендерит и потом выгружает. То есть здесь у нас учитывается и память, быстродействие памяти, быстродействие самого процессора, быстродействие всех компонентов. И тут, в принципе, мы видим приблизительно вот реальную производительность по соотношению с другими процессами. Вот, пожалуйста, шестиядерный Ryzen 5 7430U, он чуть-чуть не дотягивает до Opteron, чуть не дотягивает до Core i7 990X и уже так отстает от Core i7 4770 HT. Но спокойно обгоняет 8-ядерный FX 8350, 8-ядерный FX 8150, Core i7 965 Extreme, 6-ядерный FX 6100. Ну, короче, я вам скажу, для, скажем так, минимального какого-то мини-ПК, то есть это вполне нормально. Я вам скажу еще одну вещь. Если сюда поставить память для 2 каналов, в принципе, можно получить еще больше быстродействия в игрушках. И, скорее всего, какие-то микрофрезы, возможно, в CS уйдут. По чистой математике, сам по себе Ryzen 5 у нас обгоняет Core i7 8700. Ryzen, именно 8-ядерный Ryzen 7 2700X, это чистая математика. И обгоняет Ryzen 7 1800X. Чуть отстает от Ryzen 7 7800X, что в принципе подтверждается у нас тестами синтетики в CPU-Z. Проводим тест Wi-Fi, 5 ГГц у нас сейчас, и он показывает, ничего себе, я вам скажу, очень даже неплохо, почти гигабит. А ну, смотрим на информацию, какой у нас коннект. Коннект у нас 2,4. Слушайте, получается Wi-Fi 6E модуль. Но я бы его все равно поменял бы, я вам серьезно говорю. Или, смотрите, на загрузку 838, на выгрузку 200. Ну, это не то чуть. Я бы ляпнул бы какой-нибудь Intel NGV 200, и он будет на порядок интереснее, чем вот этот вот модуль. Но, в принципе, 938 мегабит это уже неплохой показатель. Давайте включим с вами Wi-Fi 2,4 ГГц. Это был 5 гигагерцовый. Подключились, смотрим на Connect. Здесь у нас 573 мегабита вроде бы как канальная скорость. Вот видите, 573 мегабита. Ну, сейчас посмотрим на реальную, потому что канальная это ни о чем. Когда там тесты проводят, смотрите, здесь канальная скорость, нифига себе, это ни о чем. 180 мегабит, вот это хороший показатель. Для 2,4 МГц, ой, для 2,4 ГГц, господи, мегагерца, это отличный показатель. А ну, смотрим, 190 мегабит на загрузку и... Пожалуйста, сейчас мы с вами увидим 200 на выгрузку, даже больше, чем 200 на выгрузку. Супер. Проверим сейчас LAN RJ45 обязательно. Это одна из тех дисциплин, которые мы проверяем постоянно. 191, 200 на 200, будем считать вот так вот. Ну, LAN RJ45 коннектим и смотрим на Connect. Все фактически проверяем, все проверяем фактически. Давай, отключаем Wi-Fi и ждем, пока у нас... Давайте смотрим, с какой... Ну, здесь 1000 мегабитный LAN. В принципе, мы его и должны увидеть 1000 мегабит на 1000 мегабит. Ну, 900 с мелочью на 900 с мелочью. Это получается 1000 минус служебный трафик. Вот таким вот образом. Чистый на загрузку. На выгрузку сейчас узнаем. 976 почти. На выгрузку... То же самое, почти, ну, гигабита, но там то, что выше 1000 прыгает, это кэш. Кэш догоняет, поэтому в одном месте меньше гигабита, в другом месте больше. В среднем оно выдает реальный показатель. Плюс кэш. Ну, грубо говоря, в кэше было 13 мегабайт, их выгрузило чуть больше даже, чем 13 мегабайт. Но это отлично работает. Давайте с вами попробуем, допустим, тот же самый ютубчик 4К. Неплохо, вот неплохо. То, что он не игровой, это факт. Хотя во что-то поиграть можно. Давайте 4К. Заблокируем 4К Geoplaces. Включаем Дикую реку. И смотрим, сможет ли он 4К декодировать. Смотрим статистику для админов. Разворачиваем.
и даем ему время. Стартовые дропы 8 прошли, 12, 24, все, пошло нормально. 4К тягает вообще как детки в школу. Ну, на веб-версии это нормально, какие-то единичные дропы на там определенное количество кадров. Но 4К 60 FPS контент спокойно воспроизводит онлайн. То есть его можно использовать как мультимедийное устройство, тут я препятствий не вижу. Само собой, браузить и все остальное вы спокойно можете это делать. Я здесь лазил и по Steam, и по всему остальному. Тут ограничений нет, памяти достаточно. Скорость модуля отличная. Ну и очень хочется проверить, конечно, в Excel, потому что я вам объясню, в чем вопрос. Я прям вот эта вот рекалькуляция Монте-Карло мне не дает покоя в 1,6 секунды. Ну, давайте, у нас есть такой классный тест. Мы проверяем и практически никогда не ошибаемся. Я вам сейчас покажу методику, можете проверить свой комп. Давайте это умножаем, там, допустим, на 20 или на 130, вообще невозможно. И вот это вот еще и складываем, с этим получится у нас какая-то фигня. Берем потом, то есть у нас получилась такая штука, растягиваем на пару десятков строк в сторону, пожалуйста, а потом идем, ну, хотя бы на 1000 строк вниз и смотрим на время рекалькуляции. То есть он берет, копирует каждую ячейку, а потом ее рекалькулирует. То есть это немаловажный аспект в оценке быстродействия компьютера для офисных задач. То, что PCMark показывает, это одно. То, что мы видим с вами в реальности, это другое. Вот, пожалуйста, мы с вами имеем полностью скопированную большую, огромную таблицу, которая рекалькулируется в режиме реального времени. И вот, пожалуйста, целая простыня. И он с этим справляется, ребят. То есть, о чем можно говорить? Спокойно работающий мини-ПК для каких-то повседневных задач. Зато поиграть в какие-то игры по типу Diablo 3, там, ну, грубо говоря, в Diablo, в StarCraft, Hearthstone, да, пожалуйста, играйте. Blizzard намного интереснее оптимизирован для такого рода компьютеров, чем, например, Steam, да, там, те, кто выпускают игры, не сильно там как-то морочатся про быстродействие. Допустим, я считаю Diablo 3 не совсем такой даже простой игрой. Если посмотреть на настройки, ну, давайте вот сейчас выйдем. Настройки, пожалуйста, Full HD, при этом на высоких настройках, только тени у нас на средних, смотрите. И мы спокойненько играем. Так же, как в танчики, так же, как в Hearthstone, так же, как в какие-то, ну, CS-ка, ну, вы видели, да, микрофризы есть, и тут я не буду отрицать и говорить, что такого не бывает. А ну, давайте кого-то там попробуем сейчас жахнуть, а ну, так. Ну давай. Да, они все сразу погибают. Нет, тут нет ни фризов, ни тормозов, ничего. Смотрите, достаточно все красиво. Схрон какой-то. Все сразу гибнут, все красиво. Ну и, конечно же, закончим моим любимым Hearthstone. В Hearthstone я готов играть постоянно. Смотрите, по настроечкам можем поставить максимальное качество, частота смены кадров максимальная и, пожалуйста, поиграть. Ну, сделаем буквально пару ходов и будет сразу же понятно, как у нас ведет себя игра, потому что там анимации, достаточно эффектная игра. На N100, я вам скажу, и на максималках не поиграешь. Ну вот смотрите, то есть карты спокойно ходят, поставили, закончили, пошли дальше. О, а что это унес? Ах ты ж, какой ты зараза. Число карт в вашей колоде и начальный запас здоровья равны 40. Спасибо вам за такой вот прикол, да. Но я не вижу проблем. Интересный мини-ПК, в принципе, готов уже проходить и делать выводы. Знаете, что самое интересное? Что за 289 евро действительно неплохая балалайка. Вот неплохой мини-ПК, можно работать, соцсети, все, что хотите, все, что я вам рассказал, действительно сможете. Я его рекомендую, действительно, очень неплох мини-ПК для работы, для соцсетей, базовых развлечений. 4К видео посмотреть, да, пожалуйста. Wi-Fi-чик, ну, можно и не менять никаких модулей. Работайте, все до гигабита тянет, вообще отлично. С вами был Бабл на канале Технозон, пока.